Привет! Очень приятно, что вы этот вечер встречаете у своих голубых экранов. Но, если вы на этих голубых экранах видите меня, Вадима Ярошенко, и очаровательную Валерию Бордо, то будьте уверены, не такие ваши экраны и голубые. Это программа Супер Техно -парагоны». Добрый вечер! Итак, добрый вечер. У нас очередной вечер и очередной праздник. Мы сегодня подарим вам 33-ю машину. Автомобиль Рено Дастер от... Ну, чем приятна наша программа, что мы всегда чем-то разогреваем публику. Ну, а это, конечно же, 250 гривен. Для совершения покупки эту карту вы можете выиграть, если позвоните к нам прямо сейчас по телефону 205-44-88 и ответите на коварный, каверзный вопрос Валерии Бардо. Звоните. Итак, мы в ожидании... Добрый вечер. Суббота, вы, видимо, расслаблены, звонить нам не желаете. Добрый вечер. Алло, здравствуйте. Вечер. Но нет же, не все. есть. Как вас вечер. зовут? Олег. Олег? Да, Из какого города, Олег? Из Вильской области. Дуже приятно. Привет, а, Привет, Дуже приятно, что вы нам подзвонили в цей субботний вечер. Как у вас там с погодой? Трошки морозки щипаешь. А -а -а. Снегу и морозки. Можно в том как же кататься. Приятно? А... У, нас, у нас так само зимно, так что не хвалюйтесь, не одним вам. Ну не расслабляйтесь, не расслабляйтесь, а напрягайтесь, напрягайте свой интеллект и отвечайте на мой вопрос. Часто ли вы сталкиваетесь с проблемой разряженного телефона? Вот отправляетесь вы кататься в горы, а телефон внезапно разряжается, садится батарея. Бывает, бывает. бывает. А вот наука не стоит на месте. Японские ученые а, придумали устройство для mm -hmm. портативной зарядки мобильного телефона. Что это за устройство такое? Предмет, должна заметить. Который, Крайне неожиданный который, в облике своем. Который, предполагается, будет всегда у вас под рукой. И вам не нужно будет заморачиваться, где же, где же, где же это зарядное устройство. Варианты ответов. Можно? Да. Варианты ответов. Олег, слушай, внимательно они в, его замаскировали внедрили в зажигалку в блокнот в плюшевого медведя в шариковую ручку его это зарядное устройство напоминаю Олег, подумайте хорошо зажигалка блокнот плюшевый медведь или шариковая ручка можем размышлять вместе с вами давайте так вот плюшевый медведь он же не у всех да не у каждого под рукой ну у вас но лучше огранич ограничимся вашей интуицией что это за предмет такой Шариковая ручка, плюшевый медведь, блокнот или зажигалка. За зажигалка. Но, Олег, смотрите. у вас есть второй вариант ответа. Последний. Олежка, шариковая смотрите. ручка. плюшевый медведь. Плюшевый медведь или блокнот. Олежка, вы должны думать таким образом. Смотрите, зажигалка, ведь это есть люди, не курильщики, поэтому якось недоручно буду, да? С плюшевым мишкой тоже неудобно ходить в горы истинному горцу. А, а вот что по поводу шариковой ручки скажете вы? Ручка напевно. Правильно! Правильно. Молодец, Олег. Благодарим вас за правильный ответ вы получаете подарочную карту от кофе на сумму 250 гривен. С ней отправляйтесь в один из 80 магазинов кофе. Ну и все. Вот как-то вот как так, Олежка. Не кладите трубочку, сейчас вам все расскажут, как забрать эту самую карточку. Мы вас поздравляем. А вы знаете, мы продолжаем наблюдать за приключениями Жени и Сани, но вот глядя на этих кумедных пару порубки... Неловко более наблюдать. Да. Ну... Не по придется. Непонятно, кто из них является кому зарядным устройством. Давайте прямо сейчас посмотрим и еще раз попытаемся это выяснить. Смотрим сюжет, возвращаемся потом в студию. что ты хаваешь в Лондоне? Подарковую карту на 250 гривен. Для чего? Для того, чтобы счастливчик нашел ее из трех спроб. Насправді у нас є тільки три спроби для того, щоб знайти подарункову карту від магазину Комфі. На цей раз вона ховається в холодильнику. Тут багато холодильників. Якщо він з цих всіх холодильників, з трьох спроб знайде, в якому ховається подарункова карта, він її отримує. Я постережу карту, а ти піде знайди щасливчика. Добре, ходім. у супертехноперегонів все не закінчуються подарункові картки від магазину Комфі. А Жека та Сані, як справжній дід Мороз та Снігуронька, пропонують їх усім бажаючим. Починаємо сети. Іде куди? до, до так, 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 так. Ходить? <рес> з першого разу. З першого разу, нереально. Подарунку карта. Разу, чувак. Ви не повірите, усі одразу хочуть подарунків і навіть не сумніваються у своїх силах. А що, вірно, роблять. Джо, що ти готуєш? Подаруночок. А, ти ховаєш е в духовці в подарункову карту, правильно? Ось що? Я думаю, що потрібно заховати згори. Знаєш, типу, щоб ніхто не загодав. Добре. Зараз поставимо на режим удачі. Не треба бути екстрасенсом, щоб знайти своє щастя. Потрібно знайти подарункову карту на двісті 250 гривень в одній з духовок. Ми там заховали. Якщо знайдете з трьох спроб, отримаєте 250 гривень. Добре, вірно відмовлятися від подарунків не варто. Їх треба шукати і знаходити. Спробуйте бути екстрасенсом. Спробую вгадати, концентруйтеся. Магазин суперпокупки вітаємо. Є. В нас є ще один переможець з гривень на ваші подарункові карти. Адже Саня продовжують розважатися далі та пропонують приєднуватися. Для того, аби стати крутими власниками подарункових карток, потрібно небагато розв'язати завдання, яке поставлять наші ведучі. Ще одна річ, яку е людина може відгадати на дотики, отримати за це подарункову карту на 250 гривень. Хоч з вигляду, хоч з дотику, здогадатись, що ж це за загадковий предмет. Дано не кожному. Чи вдасться це нашій наступній учасниці? Якщо ви, ви здогадаєте, що це за вашою спиною, ми подаруємо вам карту на 250 гривень. Що писати, що відчуваєте? Це якась то ручка, какая. Так. Я вам віддаю в руки, ви повністю тримаєте його. Що схоже? автомобільний сьогоднішні подарунки нарешті змогли знайти своїх власників за допомогою супертехноперегонів це були супертехноперегони дивись на щодня о 19.00 і пам'ятай що торкатися можна речей і платити за це гроші а в нас в передачі можна торкатися речей і отримувати за це подарункову карту на 250 гривень пока Вы знаете, я так и не понял, сколько друзей у Оушена. 12, 13, 11, но я знаю абсолютно точно, что наших друзей осталось ровно 10 штук. 10 автомобилей готовы, каждый из них готов стать вашим другом, конечно же, если вы со своей стороны сделали все необходимое. Теперь мы со своей стороны постараемся не ударить в грязь. Итак, мы запускаем нашу «Шайтан-машину счастья». Итак, а вы, дорогие, дорогие наши, не забудьте, что завтра день Святого Николая. Поэтому под подушкой ваших близких должны лежать подарки. Не забывайте. У вот вас еще есть время, магазины так, работают. Ах, сколько же наверных знаков. Вот один-единственный из них мы... Видите, сейчас на представляем экране. миру всему. Итак, вот этот самый заветный номер, по которому мы сейчас будем звонить, и я надеюсь, дозвонимся. Начинается он на 38 -066. Итак, мы ждем, когда наши службы свяжутся с этим счастливым человеком, и голос его должен вот-вот прозвучать в эфире. Не знаю, кто будет мужчина, женщина. Я не знаю, кто будет обладатель уже автомобиля. Может быть, это у него первый в жизни автомобиль будет. Я не знаю. Никто не знает. Видно, это знает только проведение, которое и решает в конце концов, кому отправится наш Здесь 30. Какой? 33. 33-й. 33-й автомобиль. Здравствуйте! Здравствуйте! К вам звонят с канала М1. Ой, приятно! Это звонок счастья, понимаете вы, да? Да, да. А мы до сих пор не понимаем, с кем мы разговариваем. Как вас зовут? Меня зовут Андрей. Андрей, очень приятно, Из какого вы города? Город Полтава. Полтава, привет! Ух, здравствуйте, здравствуйте. Да, Андрей, да. ну, в принципе, мы можем долго расспрашивать вас, были ли вы в конфе, Конечно же были. Конечно были. Купили что? Э, купил обогреватель. Дорого? Э, ну, так не говорить э, дорого? Нет, да, нет. Э, ну, мы много чего покупали, вот, но именно вчера э, гривен 600-700. Вот Вау. так, теперь вы обогреться сможете не только в пространстве своего дома, в помещении, но и, но и но на Олег. улице. Каким <сделан> образом, спросите вы. Олег, закончите фразу. Я стал обладателем ав... автомобиля. Правый! А, а, да. Правый! Вот там Бестяще. вы и будете обогреваться. Я, я, надеюсь, не что... Верю. Вы не верите? Как же вы не верите? Вы, видимо, поверите лишь, когда очутитесь в пространстве своего шикарного Рено Дастер. Да еще и с обогревателем, который вы вчера Отече купили. Совершенно скоро. Ой, ё мое А, ты вот так бывает. Ой, что дальше делать? Я что ж поделаешь? Мы сейчас за вас. Вы счастливы тоже не находите слов, это понятно, я бы не нашел. Лера вообще упала бы в обморок от радости. А так мы просто за вас, за вас рады. Вот и все. Счастья вам, Олег, в новом году и с новым автомобилем. Мы говорим вам пока-пока. Но наши операторы расскажут вам сейчас все-все условия и нюансы того, как нужно, что нужно сделать для того, чтобы забрать. Что автомобиль. нужно? Приехать нужно и забрать. Что тут нужно? Mm -hmm. Вот так. Mm -hmm. вот а вы не так. пропустите завтра прямой эфир на телеканале М1 ровно в 19.00. Программа Супер Техно Парагоны. Пока.